В тот момент э, просто сделали предложение, от которого я не мог отказаться. Это была по большому счету авантюра, согласился, решил, и там оставалось до старта полгода, и меня как бы это не вообще не отпугивало, и я не жалею. Ты себя вот познаешь очень сильно, очень сильно, и там со всех сторон и какие-то там преграды, для которых особенно там вот в режиме города тебе кажется, что о, все пропало, это все печаль там трубишь это на самом деле это ну такие мелочи очень классная штука то есть я повторил бы еще и песку это одно в жаре одно в холодах там да если ты в дождь какие-то ураган попадаешь другого ну и вот опять же сравнивать вот эти рельефы горы песок, ну, разные, разные, у каждого есть свои стили, свои техники, свои нюансы, и сложнее, легче, нет такого, там можно выложиться, где-то не выложиться, но ну, а даже если одинаково сравнивать, ну, тяжело везде, то есть это то же самое, что можно вроде и по-ровному бегать, ну, ты там возьми, да, пробеги марафон за 2.05, там, тоже сложно, а вроде плоская поверхность, беги себе по асфальту, перебирай ногами. Горы просто вот, прелесть гор в чем? Они на самом деле, реально, это уже проверено, они очень много здоровья дают. Потому что вот, люди, даже те, которые привыкают бегать по ровному, потом где-то там какой-то старт чуть вверх, чуть вниз, подъем, спуск, все, они начинают вопить. Ай-яй-яй, ай, тяжело, вы что-то там не могу, там больно, там непонятно. Поэтому ну, все бегуны ну любого уровня и кто особенно понимает грамотно тренируется всегда используют э, бег в горах а совмещать это все так это же вообще только только тебе на пользу и больше здоровья будет поэтому песок э, очень интересный тем что он какой-то такой мелкий, нужна специальная техника, то есть, да, вообще по песку там специально бегать нужно, но если ты, то есть, с максимальной какой-то площадью опорой, да, вот если там мы берем ступню, которой, да, мы отталкиваемся бегать. если ты на всю ступню приземляешься, вот она, песок, как, как бетон, кажется. Но самое главное, то есть, как ты вставишь ногу, так ее нужно отрывать, потому что только ты начинаешь как по асфальту бегать, отталкиваясь, то этот песок уходит под тебя, и ты такую яму проскальзываешь. Такое напоминающий бег с высоким подниманием бедра, там, или перестановка таких прямых или полусогнутых даже больше ног. Но ну, не так, как вот все сейчас гонятся, да, бег на носках, это нет. Там это тебя загубит и убьет, и, то есть ни к чему хорошему не приведет. Из нюансов ну, нужны сильные ноги. А сильные ноги как? Опять же, что есть горы бегать, по песку бегать и банально качать. То есть качать не так, что там бери штангу да, на плечи и приседай до упаду. То есть и такая методика, просто укреплять. Потому что еще песок это нестабильная да, поверхность. И когда человек там, слабо подготовлен, начинает бегать... Там, Классика начинают воспаляться голеностопные суставы, там в частности это хилы. Поэтому нужно комплексно подходить, нужно укреплять мышцы голени, мышцы бедра, то есть именно ноги, укреплять там разными упражнениями, там ходьбой на носках, подъемами, упражнениям даже с собственным весом. Там. Ну и опять же, что есть песок, нужно стараться выходить на песок, там влага у кого есть возможность, есть речки, до да, пляжи рядом, или какие-то леса с песком. То есть не надо даже большое количество этого песка, чтобы ты там какие-то круги мог километровые наматывать. Там банально даже если у тебя есть песочница под домом, и, ну, если других вариантов нет, то ты в этой песочнице можешь делать какие-то подскоки на месте, на одной ноге, на двух ногах, какие-то скачки с минимальным продвижением. И, ну, поверьте, это будет намного полезнее, чем это делать просто на грунте, да, либо на асфальте. Силовая тренировка, всегда говорили, нужна всем. Почему там у людей, которые начинают бегать, там, с определенным моментом куча трав. А в большинстве случаев ты там спрашиваешь, ты там укрепляешь спину, укрепляешь ноги. Да нет, зачем мне надо это, я же бегаю, там, я же плаваю. Ну вот, ну, потом так все и складывает. Опять же, кто э, чем и что именно называет силовое? Потому что в большинстве пониманий там, человеку говоришь, что а ты в зал ходишь, а этого человека сразу ассоциация зала ⁇ это штанга, какой-то качок такой огромный, там какие-то сразу банки, витамины, то есть все. У многих сейчас там, да, кроссфит, и сейчас еще все понятия вот эти настолько они перемешиваются. И вот Именно, что конкретно человек подразумевает, да, что касается бегунов, там вот ребята, кто у меня тренируется, мы каждую зиму проводим э, силовые тренировки, вот, ФП общую физическую подготовленность, в принципе, только со своим весом. Мы это делаем все в беговом манеже, либо там, если есть возможность, на открытом воздухе. Никакой вес, даже там, друг с другом, ничего. Одна нога, две ноги, там, комбинация рука нога есть десятки упражнений. Нужно делать и не бояться а, ну, просто уже сам для себя решает. кто только со своим весом, кто использует и залы с каким-то оборудованием, То есть у кого какие возможности. С особенностей что нужно при беге на песке, это конечно в первую очередь, это бахилы. То есть в плане кроссовок тут уже каждый под себя выбирает ту модель трейловых, это как правило трейловые. На кроссовке нашивается вот эта бахила. И большая проблема на самом деле нашить эту бахилу, потому что бахилы продают. Они ну, напоминают такой как полуносок, да, который вот так вот расходится, то есть на голени это резинка, там сзади на замке и она вот по всему периметру крепится на липучке. Но нужно приклеить, пришить липучку на по периметру кроссовка. И э, это такая проблематичная штука, потому что там ее пришить в районе еще пятки, в принципе удобно, а вот дальше туда в глубину, то есть в районе носка, чтобы липучку нормально клеем она не держится, то есть мы пробовали. Задача найти правильного сапожника, чтобы он это все пришил. И тогда оно держится классно. Поэтому нюансы есть. Питанию тут как в целом, там, ну кто бегал трейлы, то знает. Самое главное это гидратация, то есть пить. И пить многие так пренебрегают тем, что там, ну, как бы не готовясь, не готовясь именно за такой да, я там по дистанции буду пить. А если так в целом взять, то уже нужно там за неделю до старта, да, понимать, что там тебя ждет длинная гонка в теплое время, то есть тебе уже надо исключать вот эти вот все вредные напитки, газировки и побольше воды, то есть, в принципе, водный баланс соблюдать. Там больше включать калия, магния, да, вот магнезию все эти, то есть за неделю, чтобы это все в мышцах накапливалось. Ну и на самой гонке, опять же, что-то классика, что там мне не хочется, там мне не хочется, я там потерплю, а потом, как когда тебе уже захочется, то это уже, как правило, поздно. Главное тренироваться, быть готовым, реально оценивать свои возможности. И... Особенно именно в день гонки там, по темпу, по, там, начиная даже банально, как ты оделся, да, там во что ты оделся, очки, шапочки и выбор темпа, потому что многие так на старте себя та, да, сейчас пойдет, я на соревнованиях, и потом плачевно заканчивается. Хорошо, если вообще до финиша дойдешь, там, не говоря уже про добежи. Для первого раза лучше так как для опыта, то не спешить, там, почувствовать, понять. Там. И пробежать там даже первую половину можно спокойнее, а потом, если ты уже там почувствовал, что все хорошо, то добежать и хорошо финишировать.